Зажимаем первым пальцем первую струну на 10 ладу. В правой руке будет постоянно переменный штрих. Сверху, снизу, сверху, снизу. Играем третью открытую. Дальше первую струну. Прижимаем вторую на 12 ладу. Средним пальцем. Играем ее и потом опять третья открытая. Первая, вторая, третья, первая. Первый палец на первую струну на 10-м. Играем третью открытую, первую. Прижимаем вторую. Дальше третья, первая, вторая, третья, первая. Теперь оставляем эти два пальца и зажимаем мизинцем первую струну на 14 ладу. Здесь играем первая, вторая, третья. Первая, вторая, третья. Далее мизинец поднимаем, зажимаем третьим пальцем безымянным первую струну на 12 ладу. Здесь играем то же самое. Первая, вторая, третья. Поднимаем безымянный палец и играем. Первая, вторая. Еще раз. Мизинец на 14 лад на первую струну. Играем первая, вторая, третья. Поднимаем мизинец, зажимаем третьим пальцем первую струну на 12 ладу. Играем первая, вторая, третья. Поднимаем безымянный палец с первой струны. И играем первая и вторая. Поднимаем средний палец и первым пальцем перемещаемся с 10 лада на 9. Играем опять третья открытая, первая. Прижимаем вторую теперь на 10 ладу. Играем ее опять третья, первая, вторая, третья, первая. Далее мизинец зажимает первую струну на 12. Играем здесь. Первая, вторая, третья. Третий палец дальше зажимает первую струну на 10. Играем опять. Первая, вторая, третья. Не забывайте, в правой руке все время идет переменный штрих. Сверху, снизу, сверху, снизу. Далее третий палец поднимаем. Остаются опять два пальца из первого аккорда. И играем здесь. Первая, вторая. Еще раз. Мизинец на первую струну на 12. Играем. Первая, вторая, третья. Мизинец поднимаем, зажимаем безымянным пальцем первую струну на 10. Здесь играем то же самое. Первая, вторая, третья. Поднимаем безымянный палец. Оставляем указательный на первой струне и средний на второй струне. Играем. Первая, вторая.
зажимаем первым пальцем вторую струну на пятом. Играем третье открытое, вторую струну. Далее прижимаем третьим пальцем первую струну на седьмом. И далее опять вторую струну играем. Третья, вторая, первая, вторая. Третья, вторая, первая, вторая. Теперь первым пальцем идем на четвертый лад на первую струну. Играем здесь ее. Потом вторую струну, прижатую на пятом. И в конце дергаем еще третью открытую струну. Теперь первым пальцем приезжаем на пятый лад, на первую струну. Здесь играем ее. На ней же задерживаемся. Она получается ударом снизу вверх медиатором. И следующая нота, прижатая на седьмом ладу на второй струне, третьим пальцем, тоже будет ударом медиатора снизу вверх. И это снизу вверх, и следующая тоже снизу вверх. Дальше третья открытая сверху. Опять первая снизу, вторая сверху, и третья открытая снизу. И в конце еще играем первую струну и еще раз вторую струну. Получается, мы приехали на первую струну на пятый лад. Играем эту ноту ударом снизу вверх. Ждем. Дальше зажимаем вторую струну на седьмом. Играем ее тоже ударом снизу. Дальше третья, первая, вторая, третья, первая, вторая. Эта фраза повторяется 3 раза, а на 4-й раз будут небольшие изменения. Играем опять. И здесь, когда мы переехали первым пальцем по первой струне с 4-го лада на 5-й, сыграли эту ноту ударом снизу вверх. Здесь ждем, дальше прижимаем вторую, играем тоже снизу вверх. И потом третью открытую. После этого переезжаем первым пальцем на 7-й лад. Играем здесь, начиная снизу ударом медиатора первую струну. Затем играем вторую прижатую на 9-м и третью открытую. После этого переезжаем пальцем еще дальше на 9-й лад на первую струну. Играем эту ноту. Дальше прижимаем вторую на 10-м. И третью открытую. В конце переезжаем по первой струне с 9-го лада на 10-й. И возвращаемся к тому аккорду, с которого все начиналось.